Очень, очень важная сложная победа тяжелая игра потому что команда как и многие другие команды первой лиги очень хорошо физически готовы вот. очень приятно чтобы выиграли игру вот потому что после двух поражений конечно риск был чтобы мы, чтобы не потерять уверенность в себе нужно было победа мы настраивали команду мы видели что эта команда неплохая но не без изъянов мы конечно в том, что борьбу сегодня не проиграли, дали, так сказать, Хорошо на контратаках играли, но все-таки у нас еще есть изъяны в той игре, в той манере игры, в которой мы пытаемся играть. То есть это э, играть первым номером, разыгрывать э, мячи от вратаря через защитников. Мы пока еще нервничаем в некоторых моментах. И не всегда у нас еще далеко не всегда получается вот, выход из в атаку, значит, качественную позиционную атаку, то есть провести с самого начала до конца. Над этим элементом мы работаем на каждой тренировке, но Здесь очень важно, чтобы иметь достаточный комплект футболистов. У нас, к сожалению, мы ограничены в выборе. Вы видите, что у нас на полную заявку на игры не хватает игроков. Но, тем не менее, я не жалуюсь, это ребята молодцы, стараются, они воспринимают то, о чем мы говорим. И Ребров приходит, говорит, и ребята стараются, за это они молодцы. Сколько против сегодня было? Ну, у нас 19 игроков, 5, 5 человек у нас не было сегодня в заявке из 19. У нас травмированы дол, долгосрочно, так сказать, Цибульник, Суарес, Афбардия, Ангину, подхватил Спичка. То есть даже те ребята, которые должны были заменить, снова получить игровую практику, даже они э, травмированы. Поэтому у нас, 3-4 игрока, сейчас Исраилов классный матч сыграл один из лучших, пропускает следующую игру из-за карточки, то есть мы все время у нас, но ну, вернется Яремчук со сборной, ну и вот так мы перебиваемся. Мало ли он у нас если на первом месте вышла индивидуальная мастерность, в том числе у самого Ну я еще раз говорю, мы играем против классных команд, ведь нужно учитывать, что первая лига, она пополнилась, каждая команда где-то 2-3 игрока, сейчас футболистов нет, где играть в премьер лиге много команд. Поэтому 1-2 игрока, 2-3 игрока, они буквально из, видоизменяют команду. Посмотрите на Кироградскую зерку, которая, да, и другие, все команды усилились. Поэтому нам немножко сложновато, но мы не жалуемся. Мы все равно, у нас есть цель, у нас есть, так сказать, строгая линия, которую мы должны следовать, и мы будем идти. Результат будет, конечно, все время. Стабильность и результата сложно обещать. Но будем стараться выигрывать.